Друзья дорогие, мы очень рады приветствовать вас на нашем канале, который называется «Семья Савченко». И сегодня в нашем влоге вы увидите, как детки встречали папочку. Я приехал с рейса. Нелечка пела. У нас начинается весна и уже так вот красиво на улице. Да, а Вова немножечко покажет, как он тренируется к сезону охоты. У нас здесь в Висконсине очень много охотников, мы расскажем поподробней. Ну и, конечно же, детвора здесь играет в мяч, радуется наступлению весны. Вова молодец, настоящий помощник. Так мы вместе с ним вот поменяли шауэр. Ну и, конечно же, ужин, который мы провели вместе. Да, и то, что хорошая погода, я приехал и, конечно же, говорят, давайте посидим возле костра, и мы хорошо провели время возле костра. А это Илюшина Танюша канал, мы о нем поподробнее расскажем еще побольше и поставим несколько мелодий из последнего диска, где играет Илья на инструмент, который называется дудук. Ну а что теперь, наверное, приглашаем вас побыть с нами эти полчасика и вместе порадоваться общению и чудесной погоде, которую Господь нам подарил, такую возможность здесь немножко утешиться сердцем и душою, и телом немножко. Вот. Сегодня я Лидочке помогаю делать влог. Всем добрый день! На улице у нас красивая погода. Посмотрите, какое голубое небо, тепло. Сейчас я сниму деток, они уже со школы едут, да, вот Вова здесь, и там кто-то сзади есть, люди. Окей. Вова, ты скажи, куда мы едем? Мы сейчас едем встречать папу. Встречать папу! Вы хотите папу встречать? Соскучились по папе? Да! Да, папы дома уже не было 3 недели. Сейчас он там оставил свой трак на ремонт. Ну, не на ремонт, а там должны масло ему поменять. Вот. И мы его заберем сейчас. Мы сейчас его вам покажем. Та-да-да! Окей. Все, побежали после школы сразу же. Понеслись все с папой встречаться. Ну все, и я тоже побежала. Ага. Кто там бежит? О, толпа такая. Привет, девчонки. Привет, сладкие. Love you. Что дела? Good. Ну пойдемте, давайте. Пойдем. Сейчас я вас всех обниму, сладких моих. Заплакала, маленькая. So sweet. Она спит, хорошая девочка. Папочка любит тебя сильно. Она хорошая. Моя подружка. Мы с тобой поймаем курицу за хвост. Это будет наш паровоз. Ой, привет. Так, подожди, чтоб я кошелек, ключи, все остальное в машине. Здравствуйте. Ну что, добро пожаловать домой. Оставим эту хижину красную на время. Дабы она только не рушилась, конечно. Нет. Она и так у меня старенькая. Пусть ремонтируют они. Ну что, там опять что-то сломалось? Не, масло поменять, ну так по мелочам кое-что. Видишь, он старенький. На тыщенку, наверное, придется раскошелиться. Ой, еще спасибо, что приехали. Дабы я пешком домой не шел. У меня как бы есть группа поддержки. Ага. Привет, ребятки! Я вас люблю! Муа! Вы сладкие мои. Сейчас приду домой, вас пощекочу всех. Ага. И по $1 подарю. Вау! По 2. О! По 3. Тихо. По 5. Тихо, не обещай. Мама сказала, руку опустила, сказала, Все, хватит, да. Ну, давай по 5 тогда, хорошо. Вы рады? Добро пожаловать домой, наш золотой, дорогой работник. Спасибо, да, спасибо за прекрасную встречу, такую торжественную. Да, мы тебя долго ждали. А как я вас долго ждал. Маргарита уже тут с собакой ходит, Вот как бы. Я посмотрю, что
Вот, сынок, самолетище пускает великий. Ясно, ясно. Пойдем. Маргарушка моя, Маргарушка. Соскучилась Маргарита по папе? Она хорошая, маленькая подушка. Друзья, ну вот, я не стал ничего комментировать, потому что встреча наша произошла здесь, в общем, все понятно было. Было много радости, много веселья. Да, ну а сейчас я вышел на улицу, хорошая погода, прогуляться. Пошел я здесь вокруг дома и слышу, что-то там пение доносится. Я подошел ближе к реке, смотрю, Нелечка сидит с гитарой. Вот, и потихонечку там поет. Здесь рядом с водой, как бы такой небольшой холмик, и она внизу сидит, здесь ветра нет, тепло, хорошо, и она поет. Конечно, благодарность Богу за это местечко, где мы живем, потому что детки очень любят и погулять, и вот так вот они очень часто выходят сюда на это место, Библию берут с собой и посидят, почитают, и мы в будущем хотим здесь скамеечки сделать, чтобы оно было еще более уютно. Вот, так что я Нелечку здесь подкараулил, она здесь сидела, отдыхала. Ну, в общем, так, оставим Нелечку уже наедине, что она немножечко там дальше поет. Ей очень нравится быть, часто она одна, возьмет гитару и так проводит время. Ей очень нравится, такая очень глубокая душой девочка. Девушка, она такая, она любит размышлять, молиться. Она себе даже в своей комнате сделала маленький молитвенный такой уголочек, где она проводит время. Ну а теперь переключимся немножко на другую тему, и я что-то вам расскажу очень интересное. Ага. Вот Вова что-то здесь выслеживает. Да, ну давайте я вам немножко объясню, потому что, чтобы не смущались. Дело в том, что мы живем в Висконсине. Висконсин — это такой штат, где очень много охотников живет, и во время сезона охоты на медведей, на диких индюшек, да, и также на оленей. Почему? Потому что здесь их очень много появляется, и просто даже просят, чтобы охотники выходили и в общем, охотились, потому что очень много аварий с машины, вот по отношению, особенно оленей. Ну, бывает медведей тоже, их так много, что они начинают ходить уже по участкам жилых районов и так далее. Вот. А у Вовы как-то к этому расположение такое. Ну и мальчишка любит природу, он птиц кормит, он такой любит ходить по лесу, там размышлять все. Ну, я не стал ему препятствовать, парень растет. Сейчас берет он классы охотника, вот, и обязательно должно пройти классы охотника, чтобы там все сейфти, то есть как охрана, все это они обучают, как правильно себя вести и все остальное. Ну, я с ним очень много провел бесед, говорю, чтобы это было только по существу и так далее. Ну, и ему очень нравится. Вот он купил себе, мы помогли ему, это воздушка такая, безопасное ружье, в принципе, он просто в цель пока метится. Но вот такая коротенькая история, что просто вы знали, что могут вопросов много появиться, зачем, да почему, как у нас в Висконсине, это, в принципе, каждый второй, наверное, это охотник здесь живет и так далее. Да, ну, а это наш огородик, вот, который ждет весну. Вот такое дело здесь, да, скоро Лидочка здесь будет что-то садить уже. Ну, а почему я решил показать немножко это местечко? Потому что у соседа
вот это большое дерево, видите, да, впереди. И оно было над нашим участком. Вот эти ветки, огромные ветки. И он, к сожалению, спилил, он должен был спилить весь этот кусок, но почему-то он спилил только одну часть, а вторая часть все равно над нашим участком. Вот. А вот это, видите, веточки, это у нас черника, у нас целый ряд посажен черника. Вот эти растения, они вырастают до 6 фитов высотой, то есть примерно 1,5-2 метра высотой, такие огромные кусты черники. Когда придет время, когда они растут долго, может быть там 5-8 лет. Вот. Поэтому будем следить за этим, будем вам рассказывать, как у нас вдоль как раз забора посажен целый рядок. Вот. Ну да, вон Вова после практики идет домой. Такой у нас участочек. Да. Ну, а мы давайте зайдем, наверное, домой немножечко и посмотрим, что там творится. Ага, подошел я к дому, да, здесь девчонки немножко отдыхают на улице. Нам вообще нравится, когда детки на улице играют, потому что такой свежий воздух, здоровый образ жизни для детей. Там мяч поиграть, на велосипеде покататься. И хорошо получается. Вот. Поэтому им тоже очень нравится на улице. И получается такое здоровое детство. Да, это у нас Джанелочка и Дженнифер, две младшеньких. Вот играют они. Да, а дома у нас случилось так, что душ перестал, вот видите, да, шланг где-то пробило, и он прям протекал, душ внизу у нас на цокольном этаже, и здесь у нас пробивает шланг, пробило, и душ никак не работал. Ну, я приехал домой, давай, думаю, сам-то я поменять быстро могу, думаю, пусть сынок немножко это, говорю, сынок, давай, я ему показал, что примерно, и он там сам начал там посмотрел, потом открутил здесь. Вот. И мы просто пока временно прикрутили такой небольшой без шланга, просто душ напрямую. Но зато он теперь не протекает. Да, сынок там постарался. Я на ускоренный включил, чтобы побыстрее. Вот, все. Так, проверка. Красота. Молодец, сынок. Пусть парень практикуется. И хорошо. А здесь девчонки. Просто часто вы спрашиваете, чем занимаются, как, что. Они очень любят играть вместе. Да, они здесь в школу играют. У них в этот закуток здесь внизу, они в школу любят здесь играть, и им нравится очень. Это Маргариточка с Катенькой. Ничего. А это Лидочка. Они здесь готовят ужин, наверное, да? Мы как бы кушаем туда. Да, Лидочка с Аленочкой готовят ужин. Две подружки. Мы скоро будем ужинать? Да. Привет, Аленочка. Привет. Ты хорошая девочка. Спасибо. Пожалуйста. Это Катенька у нас, она очень такая тоже девочка самостоятельная. Она, бывает, часто пойдет, зайдет в комнату и тихонечко там начинает петь, репетировать. Что-нибудь ей очень нравится. Да. Сама сядет, поет, ноты подбирает, новые мелодии, там все смотрит. И так, молодец. Она меня учит, я не могу сказать флаш или флэш или Ты сегодня говорила. Yeah, it just when you flash it. Я хотела сказать, как унитаз смывается. Флаш. Flush. Флаш. Flush. 啊  Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊 Flush. 啊
Да, а это Ангелиночка помогает, она очень любит салатики, и она их всегда готовит, салатики. Хорошая девочка, да. Кто первый, Вова или Дженнифер? Кто первый? Ага, Вова там гулял с Кто Дженнифер. первый, Вова или Дженнифер? И я говорю, давай, ребята. Кто первый? О, молодцы. Молодцы, ребята. Вы там гуляли? Это у нас Нелечка играет, Катенька поет. Ну, а здесь дальше идет приготовление ужина. Обычно к вечеру всегда такая обстановка. Кто-то играет, кто-то гуляет, кто дежурный готовит ужин. Такая очень теплая домашняя обстановка. И замечательное время, которое с семьей мы проводим. Детки очень любят помогать Лидочке с едой и готовить ужин или завтрак. И так хорошо, заодно сами учатся чему-то. Вот Ангелиночка сделала салатик. Салатики любит делать, да? Ты любишь салатики? Спасибо тебе. Мы очень любим, когда ужин, чтобы горели свечи. И очень хорошо получается, очень уютно тогда получается. Когда мы ужинаем, и свечи горят, и такая обстановка. Обычно мы ужинаем примерно после 6. Стараемся не позже 7, но сегодня немножко задержались. Ну вот уже почти все готово к ужину и последние приготовления. Привет. Ну что, нагулялась? Да? Дженнифер вернулась с улицы, да, набегалась там. Ох, помощничков сколько здесь у нас. Твоя сковородка? Нет? Ты сама себе делаешь такую маленькую? Молодец. Джанел решила сама себе яичницу сделать в маленькой сковородочке. Ничего, молодец. Такая хозяюшка хорошая. Молодец. Мамочка и папочка, спасибо, очень, очень вкусненько. На здоровье, деточки. Кушайте конфеточки. Интересно, что этот обычай у нас с далеких времен еще. Детки говорят: мамочка, папочка, спасибо, очень вкусно. А мы говорим: на здоровье, деточки, кушайте хорошие там или что-нибудь такое. И очень нравится. Так, обычай такой интересный, семейный. Ну и в конце, конечно, ужина мы всегда поем и поставим вам сейчас одну часть этой песни, которую вы уже знаете. Обычно этой песней мы заканчиваем наш ужин, но сегодня и вообще вечер, потом после этого у нас молитва семейная. Но сегодня такая хорошая погода, и я домой приехал, говорит: давай мы сегодня костер еще всей семьей возле костра посидим. Я говорю: конечно, с удовольствием. И вот Вова молодец, он у нас за костер ответственный. Сейчас он там готовит дровишки. Все
все, и будет костерчик у нас сегодня. И мы немножечко вам покажем, как мы возле костра посидели. И несколько песен, которые мы там пели. Хороший очень сегодня вечер был. И достаточно тепло. Ну так, прохладно, конечно, еще, но вот. Все, детвора уже собирается. Ага, Стульчики давай, принесли. попробуй. Уже далеко за 8. Вечер такой, солнце садится. Здесь это Алена. Привет. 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 Там собираются все на костер. О, Алена, папа попросил стулья еще взять. Вон он костер. Папа дома, и все решили собраться у костра попеть. Да, сегодня очень красиво действительно был закат солнца и очень такая умиротворенная обстановка. И уже потихонечку почти все подошли к костру. Нелечка гитару принесла. Вова потом еще гитару принес. И мы хорошо с семьей пообщались. Вообще эти простые такие общения, они бывают очень сильно сближают семью. Кажется, там без особой программы. Просто побыть вместе, попеть, посмотреть на костер. Вот, побыть всей семьей на природе. И так оно очень сближает семью и очень благотворно влияет, конечно. Вот все уже подходят потихонечку. На дворе уже вечер. Папа Лёша дома, и мы решили собраться около костра. Сегодня у нас хороший день. Завтра и послезавтра обещают снег. Так что пока снега нету, мы быстрее радуемся костру. Сегодня у нас 9 апреля. Вроде 9? Вторник. Сегодня, к сожалению, Викочки не было с нами. Она сегодня вечером работала, и поэтому вся семья была, кроме Викочки. Песня о том, насколько прекрасное имя Иисуса и насколько наша жизнь, насколько мы нуждаемся в нем. Так, друзья, спасибо большое, что вы побыли с нами это время. Это одна из последних песен. Мы возле костра сидели, пели. Я думаю, что вы почувствовали теплоту и что-то такое таинственное, прекрасное, чудесное вот в этом видео, как мы провели время всей семьей. Желаем вам много-много благословений. А сейчас мы после этой песни хотим еще раз познакомить вас с каналом, который называется Илюшина Танюша. Это чудесная, теплая, замечательная, глубокая семья. И у них очень замечательные такие душевные, теплые, глубокие видео. Их семья молодая, муж, жена, вот у них один ребеночек. И особенно мы хотим вас познакомить в этот раз с диском, который выпустил совсем недавно Илья. Он играет на таком армянском инструменте, который называется дудук. И
Мы поставили несколько произведений христианских этих псалмов, и вот сейчас вы слышите, играет мелодия. И если вы хотите приобрести или послушать, вы, пожалуйста, заходите на канал Илюшина Танюша, линк будет под нашим видео, и с ними уже можете связаться и быть на их канале. Я думаю, что много-много полезного и теплого для ваших сердец вы можете приобрести на их канале. До свидания вам, дорогие!